Приветствую вас на моем канале Трубка Кузнец. В этом видео я вам покажу небольшой отрывок от мероприятия, где я был не один, с другом. Он тоже кузнец. Мы вместе учились. Клиент был, большая IT-фирма. И у нас было две мастерские, кузница и креативная мастерская, где можно сделать такие кулончики, и все довольны. Если еще не подписан, подпишитесь на канал, ставьте лайки, делитесь с видео, комментируйте, как вам понравилось. Как обычно, на мероприятиях все начинается с загрузкой. Все в машину надо пихнуть. Но на этот раз две мастерские. Это надо кузницу и креативную мастерскую в одной машине запихнуть. Здесь выгрузка уже, все это нужно 100 метров примерно внутри завести. Вот здесь видите, установили все. Это креативная мастерская. На столе там разные инструменты. Могли сделать кулончик или что-то такое на базе монетной заготовки, такая круглая меди. Делается кулончик, конечно, можно на руке поставить. Были девочки, которые на руке носили тоже. Место это в Латвии Jaunpils замок. Jaunpils переводится как новый замок. Находится замок от города Риги примерно 90 километров. Вот мой коллега и друг помогает посетителям сделать какую-то там вещь. Вот девочка придумала сделать себе ножик такой. Конечно, не настоящий, но для газеты хватит. И вот было и такое, девочки танцевали. Концепция мероприятия была средневековая. Работали примерно 4 часа, может быть побольше, но, как вы видите, допоздна. Здесь будет фото, что посетители сделали. Вот кулончик, вот этот самый ножик, но это другой, не тот, что девушка сделала, но это другой парень, мне кажется, сделал. Вот кольцо тоже для девочки. Кулончик. Это тоже кованый кулончик, но красивый получился. Так примерно днем выглядело. Я думаю, что довольно большое мероприятие, концептуальное такое, средневековое. Вот мои селфи. Спасибо, что просмотрел это видео. Если было интересно, поделись этим видео с друзьями в соцсетях.
Если еще не подписан, подпишись на канал и жми на колокольчик тоже. Спасибо и до встречи в других моих видео.